Вот так вот. Теперь мы переступаем вот сюда. Семафор. Все, преодолели. Попробуй так пройти на надувной лодке. Фиг получится. Оно мне сейчас не понадобится. Хотя вот там могу сидеть. По-моему, не так. Вот так. На дереве. Что, я ночую с чего-то? Там даже утка может быть. Оп, сели. Я думал, пройдем, нет, сели. Ну это из-за вот этой складной вещи. Ищи дальше. Подай ее. Подай, молодец, молодец, умница, хорошо, молодец.
Так.